матрасы, вот они уже плавают. Матрасы мне уже нет. Видишь, куда ты едешь? Там людей. Где там матрас? Есть дальше. Вот он видишь. Вот так поворачивай, смотри, дай папка. Папка научит. Сейчас меня туда. Вот так надо поворачивать. Чуть-чуть. Сколько едешь? Ай, май, десять. Ой, так мало, что ли? Да, май, десять. Стоп, что, я же вылечу. Так, ты-то держишься за руль, а мне-то что держаться? За волну? Это Schultern мои. Смотри, не задави. Смотри, сейчас волна пойдет, подпрыгнет. Где? Ты не подпрыгивай, я улечу вниз. Я не знаю, куда. Давай, я вырулю. А то мы сейчас будем так кататься на одном месте. Маме спереди пароход с парашютом. Поворачивай. Смотри, куда ты смотришь, блин? Смотри, на нас едет, блядь, где-то. Что? Ты не видишь, что ли, куда ты едешь, Паш? Ну. Туда надо. Да. Дай. Убери руку, ты чё, блин? Ты чё на газ-то давишь, блин? Ой, мой парень. Чего? Свело? Ну поехали на берег. А чё свело? Давай я поеду. Поехали на берег тогда. Берег вон там.
выезжай, что ты? Я хочу перевернуть туда. Макс, езжай, мы так не успеем покататься. Потихоньку, куда ты, блин, у тебя то тихо, то просто найди середину и едь. Видишь, куда правее держи. Нормально, спустила ногу? Смотри, куда ты едешь. Ты же видишь, куда ты едешь, Макс. Куда нам надо? Где джетский стоит? Ну вот. Дай-ка я выйди. Стоп, делай. Что, я высажу его? Или время вышло уже? Давай. Прыгай. Спусти. Ты прыгай, не бойся, что ты. Сколько? 2 минуты. 2 минут? Окей. 2 минуты.